Мне бы хотелось просыпаться не по будильнику, а высыпаться еще до стадии, чтобы просто хотелось встать. Дом с уютным камином, а не светильником. А еще большую такую, размером с маленькую страну, кровать с кучей пледов, подушек. Знаете, будто бы она тебя обнимает. А рядом с тобой лежит человек, от которого не устаешь. И который так по-простому тебя понимает. Человек, которого ты так ждешь.